Ну не знаю, Томми, попробуй на нос хотя бы одеть ему это, что ли. А? Достал уже, батя, храпеть, реально. Я тебя понимаю, Томми. Храп может происходить из носовых полостей. Точно это поможет? Не знаю, сейчас попробуем. Короче, Томми, залазь туда внутрь и вставляй распорочку, и все будет нормально. Да, есть. Он не задохнется? Не придется туда внутрь залезть? Да, придется. Как дела? Нашел перегородку? Давай распорку скорей. На. Блин, ничего не помогает. Надо придумать какой-то другой способ. Он очень тяжелый, походу, не получится. Доброе утро, любимые мои детишки. Я вас очень сильно люблю. Доброе утро. Гоби! О, привет, ты можешь нам помочь? Конечно, могу. Ну что, братан, как дела?